Дорогая Женя, как, наверное, ты знаешь, я недавно была в Лос-Анджелесе. И вот вернулась. Вообще до Америки очень далеко лететь. Когда ты преодолеваешь это расстояние, кажется, будто ты оказался в какой-то параллельной реальности, совершил гиперпрыжок. Но вот ты прилетел, в Америке выходишь из самолета, и тебе все вокруг знакомо, как будто ты уже был тут, даже если в первый раз. Уличные гидранты, указатели, вывески, телефонные будки. Знаешь, эти внешние пожарные лестницы на домах, пожарные машины, развязки, дайнеры, барбершопы. Все такое узнаваемое американское. И ты такой: «Оу, мэн, я это уже видел в кино». Но не буду говорить обо всей Америке, я была в Лос-Анджелесе. И это такой знаковый город. В Лос-Анджелесе все про кино. Там находятся киностудии, съемочные павильоны, Голливуд с аллея звезд. И в надежде прославиться, что их заметят, в этот город устремляются люди. И Лос-Анджелес — это такое воплощение американской мечты, стремление к славе, которую почитают, как бы ты ее ни добился. Но на самом деле Л.А. показывает изнанку этой мечты. Это не только кино, студии, особняки, пальмы. Там очень много бездомных. И в 2 кварталах от туристических мест в Голливуде на той же аллее звезд могут спать люди, валяется какой-то мусор. И это так символично. Аллея звезд и бездомные, которые спят на ней. И есть знаменитая надпись «Голливуд» на холмах, символ Лос-Анджелеса. Таким же его символом, как эта надпись, могли бы стать бездомные. А еще это очень большой город, прямо огромный. Иногда от одного места до другого, куда я ездила, было типа 17 километров, 25 километров. И ты приезжаешь в такие разные районы, богатые и бедные. Тут есть хорошие районы с магазинами, кафе, фонтанами, благоустроенные, ухоженные, чистые, где много туристов, где все прямо как на открытке. И есть такие районы, где только местные, куда посторонние стараются не заглядывать. Как в каждом американском городе, в Л.А. есть центр, даунтаун, где находятся небоскребы, офисы компаний, всякие административные здания. И в даунтауне очень много старых театров, прежде всего в районе Бродвея. И эти театры очень красивые. Особенно это заметно ночью, когда они светятся. Они богато украшены, с позолотой, какими-то мозаиками, лампочками над входом. Когда смотришь на них, прямо чувствуешь эти высокие надежды, которые были у владельцев, когда их открывали. Но зачастую эти театры находятся в очень плохом состоянии. Превратились в магазины, какие-то склады, просто оказались заброшенными. И в то же время в Лос-Анджелесе сейчас очень много строится. Стоят краны, вырыты котлованы. И смотришь на эту суету, прямо видишь, что эти здания, которые еще даже не закончены, со временем тоже придут в запустение, как и театры. Кроме центра, в Лос-Анджелесе есть несколько этнических районов. Это Литл Токио, например, маленький Токио. Очень модно, со всякими поп-культурными азиатскими товарами, косметикой, игрушками, сувенирами. И там куча туристов. Люди приходят туда за покупками и просто поглазеть. И совсем другой Чайнатаун, хотя он расположен поблизости, и там тоже восточный колорит. В некоторых магазинах в Чайнатауне вообще не говорят по-английски. Покупатели и продавцы обходятся без него. В кафе предлагают странную еду, в магазинах необычные продукты. И это не только печенье с предсказаниями и сувениры, но и очень странные вещи. Просто зелье. И это так отличается от Америки, какой ты себе ее представляешь. И если посмотреть на Лос-Анджелес с высоты вечером, город очень красивый. Это миллионы огней, которые сверкают, как бриллианты, или платья с пайетками на ковровой дорожке. И ночной Лос-Анджелес как будто отражает мечты о славе его обитателей. Но вообще Лос-Анджелес, кроме центра с небоскребами и просто высокими зданиями, город курортный, южный. Круглый год там светит солнце, растут пальмы. Над головой, прямо над головой, летают самолеты. 40 минут из центра, и ты на пляже, где серферы, люди в купальниках, скейтеры, вода, песок. Из-за этого, наверное, возникает та непринужденность, Californian vibes, которыми славится Лос-Анджелес.
Местные жители чуть более расслабленные, чем в других городах. На чиле и в солнцезащитных очках. И Л.А. — это город в основном с низкой застройкой. Шире, не ввысь, скорее про горизонтали, а не вертикали. И между зданиями, в пару этажей, которых большинство, широкие дороги, хайвеи. Город как бы разреженный, антикомпактный, устремляется во все стороны. Бескрайние дали, которые ограничивают только горизонт. И этот простор — это прямо суть Америки, как у Антониони в «Забриски Пойнт». Но Лос-Анджелес — это не только дома и дороги. Там такие растения. Мне столько раз хотелось остановиться и крикнуть: «Посмотрите, это пальма!» Все растет, все цветет. И это просто песня. Америка, кроме богатой природы, это страна дизайна, каких-то мелких продуманных деталей. Везде что-то остроумное, удобное, классное, красиво сделанное. Видно, что над этим, когда работали, старались, проявили фантазию. И это дизайн, прежде всего, самых будничных, бытовых вещей. Так повсюду на дорогах висят указатели, и я долгое время думала, что за китайское имя на них. А это пешеходный переход. Так просто и лаконично. В Америке много странных мест, заведений. Классно странных, интересно оформленных, с умом, с фантазией. Каждое такое место одно в своем роде. И это вдохновляет, там хочется быть. И вместе с тем много странного, криповатого. То стул посреди дороги стоит, то ботинок лежит. Но что я не могу понять, почему в туалетах такие щели. Это просто шок. И в Лос-Анджелесе очень много стрит-арта. Бывают плакаты на улицах, странные арт-объекты. Но прежде всего граффити. Иногда просто огромные, во всю стену. Это граффити про людей, которые когда-то жили в Лос-Анджелесе. И про тех, кто вдохновляет его жителей сейчас. Про историю районов города, про современные проблемы, социальную несправедливость. И веру в лучшее. И через граффити город как будто говорит с тобой. И он говорит важные вещи. И повсюду в Америке, над домами, в кафе, в магазинах, даже в автомастерских висят флаги. И этот красно-синий звездно-полосатый флаг тоже как бы элемент дизайна, неотъемлемая часть города. Но в то же время и это обратная сторона. В Америке много каких-то маний, бзиков. Например, почему все должно быть органическим? Понятно, что все хотят есть хорошую еду, быть здоровыми, но дело же не только в этом. Я где-то читала, что все эти эко-органик — это проблема белых людей. Такие продукты стоят типа на треть дороже обычных, хотя их преимущества не доказаны. И все это просто маркетинговый ход. То, что люди могут покупать себе такие продукты, заставляет их чувствовать себя хорошо, что они здорово питаются. И это как бы такое моральное превосходство, основанное только на уровне доходов. Они лучше, они правильнее, потому что могут себе это позволить. И такое тщеславие — это очень по-американски. Но вообще, несмотря на все мании, главная сила Америки — это люди. Ты просто идешь по улице и видишь таких разных людей. Это выходцы из разных стран, которые говорят на разных языках.
принадлежат к разным религиям, несут в себе разную культуру, с разным бэкграундом, опытом, взглядом на мир, представлениями о жизни, увлечениями и вкусами. И это проявляется во внешнем облике тоже. Фашионисты, люди в униформе, в традиционной одежде. Они все вместе, как бы перемешанные. И это огромное разнообразие, это такое богатство. Все эти люди и делают Америку великой. Прямо сейчас. И в этом ее суть. В том, что она такая разная. И в этом ее суть. В том, что она такая разная. Такая разная. Такая разная. Такая разная. Огромное разнообразие. Это такое богатство. Такая разная. Такая разная. И в этом ее суть. Такая разная. Такая разная. Такая разная. Главная сила Америки — это люди. Знаешь, мне еще столько надо рассказать, и так много впечатлений, что они переполняют меня. Но, наверное, я уже исчерпала запас твоего внимания. В общем, остальное в следующий раз. До встречи. Такая разная. Такая разная. Такая разная. Moscow, Привет. Happy birthday to everybody. Elections tomorrow in Russia. I make a prediction. I think Putin might win.